Мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на... Сделаю вид, что ничего не произошло. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Но вроде все на месте. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Но вроде все на месте.
Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Моя нога! Отличное место, чтобы спрятаться. Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Поиграть в прятки! Давай. Скорее закрыть предмет за засов, он не пришел, быстро же звонить! Поможешь не выбраться. Бежим скорее!
Boże.